Здравия, мои дорогие зрители и читатели! Сегодня я вам прочитаю мое старое стихотворение, написанное в 2011 году. Оно так и называется «Водопад». Сколько воды утекло у водопада старинного, водная гладь, как стекло, зеркало детства невинного, жаркие стены судьбы, пряди воды потеснили, струи не знают борьбы, камни дробя без усилий. Мягкость и мудрость твоя, словно вода ключевая, камешки точит любя, в дальнюю даль уплывая. В русле твоем небольшом лодка любви проплывает. Мама плывет с малышом, мама с любимым играет. Сколько воды утекло у водопада старинного, водная гладь, как стекло, зеркало детства невинного. Благодарю вас за внимание к моему творчеству.